Нет, нет. Так, что у нас, у нас первое заседание сегодня? Включаем. Так, срок заседания может быть открытым, слухается справа за до рядового полиции 3 роту 4 батальона Рыбакова Александра Васильевича. Поступление постановок по административному правопорушению. Пожалуйста, поведомьте про явку сторон. Судовое заседание появился позывач Неманский. Пожалуйста, до судья Гривский, секретарь Кардаковского. Відводы будут? Доверяете? Доверяете составу суда? Доверяете. Права и обязанности знаете? Помните или есть необходимость вам дать ознакомиться? Что, дайте ознакомиться с памяткой. Да, дайте ознакомиться Так, дайте. Сейчас найдем, теперь я найти должен. Ну, У меня тут только по цивильному есть. Я тут там а? Так. Ваши права судового засідання. У нас складається ситуация, что Рыбаков не отримал а ни позову, а ни повістки на повернутому до суду В конверте вказана неповна адреса. Королева, академик Королева, 5. Кажется, что может быть там адреса. А вы говорите, что по другим приходило, да? По, а как, по моему на, там, По другому делу, да? Нет, nee, нет, nee, по этому. А, это... А. Это нормально. Ну, Может <с Boom> быть, не Рыбаков, а не инспектор? Ну, по-другому напишем, как-то, как написано, Рыбаков. За таких обставин суд ставить питання про необхідність повторного повідомлення відповідача про дату час місця судового засідання. Тому що ми ж не можемо його, ми ж не можемо ми без нього розглядати. Якщо б він був сповіщений так, і не прийшов, то тоді, можливо, я став питання, що давайте він сповіщений, ніяких заперечення не надав, не прийшов, не хоче, ігнорує, а зараз виходить, що він взагалі не знає про те, що така справа існує. Тому суд вважається необхідне повторно направити. И вручит им. Нема закоряче? Mm -hmm. Нема. Вы хоть не поставили суд и впадает свой за сильный, у вас какие-то стратегичные фиксации, вы значит, тогда тот требует такой Значит, посмотрите, где-то, я думаю, наверное, надо не раньше, чем через месяц, потому что заставлять вас, чтобы вы ездили туда и вручали повестку, можете поехать, попытаться вручить канцелярию, чтобы они поставили отметку на сопроводильном листе и чтобы передали господину. А а можно взять, банк, конечно, а? Тогда можно а? раньше это сделать. Да, я согласен. Завести. Согласна, завести сейчас секретарь. Вы идете, у нас еще одно заседание сразу, да? Нет. Нет. Нет никого. Нет никого. Значит, теперь разберитесь. Человек готов завести нарочным, надо написать. А будет. если не примут? А если не примут, значит, Канцелярия. не, нет, имеет права не принять. По большому счету. Кто-то не мог не принять. Он в канцелярию даст официально все. все дела нет просто если примут, тогда нужно на неделю отложить, если не примут, тогда. если не примут, можно заказным с уведомлением с любого поста ну, от, от вас, от, да. ну от малиновского суда можно, можно да. просто что вот такие вот они к сожалению а мы месяц, ваш суд и кто это судья? понятно поворачивается через месяц а не поворачивается да сюда. нам же нужно чтобы оно повернулось понимаете тут же смысл то належное да, победоумие да, вот я это належное поведомление, видите а вот это Конверт назад, отметка, что он не вручена. Значит, цены неналежное поведение. Поэтому, если мы же говорим, что если, просто секретарь говорит гипотетически, что если сейчас взять через неделю, через неделю вы поедете, но вам, мало ли, у нас так себя-то ведут, да? что просто, ну вот у нас люди ездят, ухвалы суду дают, они не хотят с ними общаться, отправляют разворачивать. Поэтому просто, что если мы сейчас назначим через неделю, а у вас там не примут, и вы пойдете, пройдете по почте, то все равно заседания не будет наверное, через неделю. Все равно опять придется переноситься. Вот о чем речь идет. Вот и все. Вас-то все равно сейчас никто, если у вас кто-то начнет требовать оплатить эту э, штраф, если вы просто даете ухвалу суда об открытии производства, говорите, извините, я у меня дело в суде. Вот пока я не закончу. Если, если суд скажет, что я не прав, я приду и я плачу. А если скажет, что прав, то вы я ничего платить не собираюсь.